Это Дуся вот пьет кислое молочко, выпила таблеточку доксициклин, таблетки от кашля. Это Елена Владимировна нам назначила, вдарили. Я ей доверяю, конечно, за столько лет, за 30 или за сколько, не знаю. Вот эта пшикалка, которая, когда она будет кашлять, я буду пшикать ей в морду, в рот, то есть. Ой, господи, напугала прям, честное слово. Я думала, сердцем плохо, думаю, такая собака хорошая, сердечница, это же тяжело. Все хорошо, ничего, справимся. Лишь бы другие сейчас вот не закашляли. Это у нас Галина Владимировна, вот, российский специалист. Это на УЗИ у нас издарили. Значит, смотрите, это не кардиогенный кашель. У нас все нормально с предсердиями. Они обычно увеличиваются. Левое предсердие увеличивается тогда, когда у нас есть кардиогенный кашель. Оно давит на левый бронх. Вот, тем самым раздражая вызывает кашель. Это сердечный кашель, так выглядит. У нас все хорошо, вот, поэтому сердечных проблем здесь нету. Ой, слава богу, вот это я сегодня хотела услышать. Ну и сейчас, по всей видимости, тогда это вирусный или аллергический, да, Галина Владимировна? Да, судя по всему, ну, раз мы изучаем сердечный, вот. Вот, дальше сам смотрите. Сейчас посмотрим. Всем привет, мы с Дусей в клинике Дарил. Эта собачка у меня на содержании находится. Москвичи приехали сюда по работе, увидели собачку, которая в ошейнике, ко всем в глаза заглядывает: заберите меня, где мой хозяин или хозяйка, где я, что я. Ну, в общем, бегала она так, но они не смогли ее оставить на улице, потому что, видно, явно домашняя собака, выброшенная или потерянная. Ну, скорее всего, ее просто выбросили, вот. В общем, привезли ко мне. Ну, сначала, конечно, искали, давали объявления везде, и люди сказали, что пожилой мужчина гулял с этой собакой, вроде бы. Так что вот не знаем, какая у нее история, какая трагедия с ней случилась, но ей лет 5. И вчера она резко вдруг начала кашлять. Очень сильно кашлять, как будто ее подменили. Ну вот сейчас мы выехали, она вроде бы такая веселенькая, хорошая, не знаю. Я купила иранский порошок стиральный, он пахнет на весь дом. Возможно, с этим связан этот кашель. Сегодня я его вынесла на улицу. Нам-то людям хорошо пахнет и пахнет себе вроде бы, а собака может нехорошо. Ну, не знаю, или аллергия, или сердце, или это кашель, то есть грипп собачий, какой-нибудь вольерный кашель, кеннехох, или, в общем, не знаю. Ну, привита, естественно, все как положено. Так вот, Дуська наша. Сейчас мы были у терапевта, нам нужно сделать УЗИ сначала, а потом прослушает Елена Владимировна и решит, что к чему. Дуся, Дусечка, Дуся, иди ко мне. Ты молодец, она очень послушная, такая умная собака вообще. Заняла место Люськи на кухне, с нами живет. Я, говорит, не собака, лает все время и все. Домой мне надо, я не могу с собаками жить, говорит. Да ты моя умница. Что такое, Дуся? Что случилось-то, я не понимаю. Ну, так стала кашлять, собаке где-то лет 5, я думаю, по поведению. Понятно, вот так вот вечером, вчера вдруг начался кашель. То проходит, то опять. Никто не кашляет дома. Грустная, не бегает. Обычно с утра выбегает на улицу и носится, как угорела. А это нет, не пошла даже. В общем, что-то плоховато дело. Не знаю, что это.